Так, ну что, у меня обновочка, такая шляпа, которая закрывает шею от солнца. Сейчас я уже в Бразилии. Выехал из Колумбии, поставил печать. Уже въехал в Бразилию, поставил печать, что я в Бразилии с сегодняшнего дня. Направляюсь сейчас купить билет. Завтра на паром. 4 дня до Манауса, до столицы бразильской Амазонки. И после я еще вернусь в Колумбию, переночую там в своем отеле до завтра. И уже завтра на тук-туке долечу с утреца прямиком на паром. Решил сделать все сегодня, чтобы не тратить завтра время с утра, не нервничать перед лодкой. Лодка хоть 12, лучше заранее